الله أكبر الله أكبر. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Милость и благословение Господа миров всем Его рабам. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И творите добро, ведь Аллах любит творящих добро». С позволения Всевышнего Создателя наша программа расскажет вам о важности и необходимости совершения благих дел, ведь это является обязанностью для каждого мусульманина. Каждый из нас должен наблюдать за своими делами и намерениями, ведь степень их правильности и искренности является либо залогом нашего счастья, либо источником страданий. Всевышний не смотрит на нашу внешность или богатство. Он смотрит на наши сердца, и каждый из нас должен знать, что воздаяние будет соответствовать нашим деяниям. Сообщается со слов Ибн Аббаса, что посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Воистину, Аллах определил хорошие дела и плохие». Затем разъяснил их: кто намерится совершить доброе дело, но не сделает его, тому Аллах запишет одно полное доброе дело. Кто намерится совершить доброе дело и сделает его, тому Аллах запишет от 10 до 700 добрых дел и может еще увеличить их многократно. Кто намерится совершить плохое дело, но не сделает его, тому Аллах запишет одно полное доброе дело. Кто намерится совершить плохое дело и сделает его, тому Аллах запишет одно плохое дело. Когда верующий совершает праведное дело, оно возрастает десятикратно. Это обязательно для каждого искреннего благодеяния. Всевышний говорит в Священном Коране: кто явится с добрым деянием, тот получит десятикратное воздаяние. Но награда может быть приумножена еще больше в зависимости от качества совершенных дел, от намерений, искренности, обстоятельств, времени и места. Также может играть роль то, кем является человек, делающий добро, и то, насколько полезно его дело для других. И одно дело может превратиться в 700, а то еще больше, ведь щедрость Аллаха безгранична. Всевышний говорит в Священном Коране: «Те, кто расходует свое имущество на пути Аллаха, подобны зерну, из которого выросло 7 колосьев, и в каждом колосе по 100 зерен. Аллах увеличивает награду, кому пожелает». Этот священный аят говорит о том, что пожертвования на пути Аллаха засчитываются благодетелю в 700-кратном размере. Но есть и такие дела, которые увеличиваются без счета. Аллах, свят Он и возвышен, сказал: «Если кто-либо одолжит Аллаху прекрасный заем, то Он увеличит его многократно». Благодеяния могут увеличиваться и по причине времени их совершения. Например, как сообщается в хадисах, любое доброе дело, имеющее статус сунна, совершенное в месяце Рамадан, равноценно по своей награде обязательному делу ваджиб. А обязательное дело ваджиб в Рамадане приравнивается к 70 обязательным делам, сделанным в другое время. Как известно, награда за выполнение религиозных обязанностей намного выше, чем совершение дополнительных желательных действий. Насколько милостив и милосерден наш Создатель. Так давайте стараться быть Ему благодарным и совершать благое, тем самым стремясь к милости и довольству Всевышнего Аллаха. Услышав о ценности добра и воздаяния за его совершение, думаешь: вот с этой минуты изменюсь и стану добрее. Но совершая благое, иногда встречаешь осуждающих твои действия. Это не должно стать причиной оставления совершаемого тобой благого. Будь доволен тем, что это нравится Аллаху. Он, давший возможность и способность на совершение этого блага, дающий за это вознаграждение. Главное, Всевышний любит добродетелей. Нельзя, чтобы причиной оставления того, что любит Аллах, стало чье-то непонимание. Всевышний говорит в Священном Коране: «Поистине Аллах с богобоязненными людьми, в милости, помощи, в победе, и с теми, кто совершает благие дела».
Тот, с кем Всевышний в милости и в помощи, всегда в выигрыше. Мы должны помнить это и вершить благое. Не надо ждать награды за дела от окружающих. Лучшая награда – это довольство Создателя. Всевышний говорит в Священном Коране: «И творите добро, ведь Аллах любит творящих добро». Нам стоит быть примером стойкости в делах, которыми доволен Создатель, не поддаваясь трюкам сатаны и его помощников, цель которого – отвлечь рабов от Господа своего и лишить их блага, уготованного им. Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Среди людей есть такие, которые являются ключом к добру и замком от зла. Есть и такие, которые являются ключом ко злу и замком от добра. Какое же счастье выпало тем, кому Аллах дал в руки ключи добра, как несчастны те, кому Аллах дал в руки ключи зла». Совершайте благое по возможности, братья и сестры. Старайтесь быть теми, кому даны ключи добра, и для этого не обязательно царить над сушей и морями. Человек получает вознаграждение за дела, совершаемые им лично, и также может получить награду за благие дела других. Как сказано в хадисе: совершение любого дела, одобряемого шариатом, есть садака, а указывающий на благое другим подобен тому, кто сам совершает благое. Поэтому необходимо указывать и другим путь совершения доброго дела, используя свои умственные способности, язык, знания, положение, имущество. Таким образом, мы сможем заслужить такую же награду, как тот человек, который совершит это благое дело. От Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, передается, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Старайтесь совершать праведные дела прежде, чем стрясется с вами что-либо из семи. Разве дождетесь вы чего-нибудь иного, кроме бедности, которая заставит забыть обо всем, или развращающего богатства, или приводящего в расстройство болезни, или старческой дряхлости, которая сделает бессмысленными ваши речи, или скоропостижной смерти, или даджаля, который является наихудшим из того зла, которого можно ожидать, или же часа этого, который будет более тяжким и горьким, чем бедствие мира этого». Не следует откладывать совершение благих дел. Сообщается, что Абдуллах бин Амр бин Аль-Ас, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал мне: «О Абдуллах, не уподобляйся такому-то, который прежде всегда молился по ночам, а потом перестал делать это». Если мы любим Всевышнего, то нам следует стараться достичь его довольства, продолжая проявлять доброту к нуждающимся, разделяя их трудности. Это указывает на нашу истинную веру. Поэтому один из признаков богобоязненного верующего – это любовь и забота о братьях, сострадание в горестях и участие в радостях. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Когда раб Аллаха болеет или находится в пути, ему записывается совершение того же, что он обычно делал, оставаясь у себя дома и будучи здоровым. То, о чем упомянул пророк, да благословит его Аллах и приветствует, является одной из величайших милостей, оказанных Всевышним его верующим рабам. Суть ее состоит в том, что даже если болезнь или путешествие не позволяют людям совершать привычные для них и постоянно совершаемые ими дела, то все они, тем не менее, полностью записываются им. Дело в том, что Аллах знает, что если бы не это препятствие, то они обязательно продолжали бы делать все эти дела и дальше. И поэтому Всевышний дарует им за их намерения такую же награду, которую получают люди, совершающие подобные дела на самом деле. Но помимо этого, Аллах дарует им еще и особую награду за болезнь, а также за проявляемое ими во время болезни терпение и за удовлетворенность своим уделом и благодарность Аллаху за все, а также за покорность и повиновение Всевышнему. Дорогие братья и сестры, дорогие телезрители, в ходе нашей еженедельной программы говорилось о важности и необходимости совершения благих дел, согласно Корану и Сунне пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Не тратьте время впустую, проводите его с пользой и будьте благодарны своему Создателю. Берегите себя. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
От Ибн Умара сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Самые любимые люди для Аллаха – это самые полезные из них, а самое любимое деяние перед Аллахом, всемогущим и великим – это радость, которую ты приносишь мусульманину, или помогаешь ему в беде, или выплачиваешь за него долг, или утоляешь его голод. И поистине, прийти на помощь своему брату-мусульманину в том, в чем он нуждается, любимее для меня, чем совершить затворничество в мечети в течение месяца. А тот, кто сдержит гнев в отношении брата своего в исламе, тому Аллах прикроет его наготу, то есть скроет его недостатки и грехи, и тому, кто сдержит свой гнев в то время, когда он хотел излить его, Аллах наполнит его сердце довольством в судный день. И того, кто вышел помогать своему брату-мусульманину в его нужде, пока он не поможет ему, тому Аллах укрепит его стопы в тот день, когда стопы будут скользить. И поистине, дурной нрав портит деяние так же, как уксус портит мед.